Здравствуйте, дорогие ребята! Начинаем урок русского языка. Тема сегодняшнего урока – бессоюзные сложные предложения. Параграф 71 на странице 266. Вот звонок нам дал сигнал. Поработать час настал. Так что время не теряем и работать начинаем. Открываем тетради, записываем сегодняшнее число и тему урока. Ребята, сегодня мы с вами на уроке узнаем сведения о бессоюзных сложных предложениях, узнаем, почему они называются бессоюзными, умеем сконструировать бессоюзные сложные предложения и логически излагаем свои мысли. Проявим интерес к изучению русского языка через расширение знаний о роли и значении бессоюзных сложных предложений. Бессоюзным сложным предложением называется такая сложная конструкция, части которой связываются друг с другом по смыслу, с помощью интонации, порядка слов и соотносительности вида временных форм сказуемых, без союзов и союзных слов. Например, еще косою острою трава в лугах не кошена, еще не вся черемуха к тебе в окошко брошена. Знаки препинания в бессоюзных сложных предложениях: запятая, двоеточие, тире или точка запятой. Например, лошади тронулись, колокольчик зазвенел, кибитка полетела. Я доверяю любящим, они великодушны. Услышишь родную речь, на душе потеплеет. А теперь поработаем с учебником. Упражнение 395 на странице 267. Перепишите и расставьте правильно запятые. Первое предложение. По бескрайней степи отгуляли метели, отшумела во врагах вода. Журавли из-за моря домой прилетели, пастухи выгоняют стада. Правильно расставьте запятые, быстренько перепишите в тетради. Ребята, давайте проведем маленькую разминочку и ответим на веселые вопросы. Какое животное ходит во мраке? Правильно, рак. В каком цветочке разместила целая страна? Угадали, нас Турция. Какая часть линейки очень быстро тает на солнышке? Правильно, иней. Где всегда прячется лев? Справа или слева от вас? Конечно, слева. Какая часть тела находится в воротнике одежды? Угадали, рот. Что нужно поменять местами в карете, чтобы она смогла летать? Правильно, букву Р и К, и у нас получилась ракета. Молодцы. Есть у нас знатоки народной мудрости. Тогда расставьте знаки препинания в следующих пословицах и объясните значение этих пословиц. Один человек роет колодец, 1000 людей пьют воду. Не дал Бог здоровья, не даст и лекарь. Любовь приносит красоту, злоба безобразие. Хочешь есть калачи? Не лежи на печи. Молодцы! Ребята, настало время подведения итогов урока. О чем мы узнали на уроке? Чему научились на уроке? Какое предложение называют бессоюзным сложным предложением? Какие знаки препинания ставятся в бессоюзных сложных предложениях? Приведите несколько примеров. Молодцы! А теперь открываем дневники и записываем сегодняшнее домашнее задание. Повторить теоретический материал и выполнить упражнение 398 на странице 269. Я жду ваши ответы. До свидания, дорогие ребята!